Я вижу много, как Бог сегодня двигается в церкви, в освобождении, в исцелении. Очень много ребят и сегодня девчонок, женщин Бог освобождает от зависимостей. Я вижу, как Бог разрушает проклятия на жизнях людей. И я вижу, как Бог исцеляет. Постоянно есть свидетельства, постоянно люди подходят. Говорят, пасторы за нас молились. Бог пришел, Бог ответил, Бог проявился, Бог поддержал, Бог явил свою силу, свое могущество. И я могу сегодня рассказывать о том, что я уже здоровый, я исцеленный, и это все Бог, и это слава Богу. И вот я хотел бы, чтобы сейчас мы засвидетельствовали, что Бог делает в жизнях многих людей, и в частности в жизни Александра и Юрия. Давайте, братья. Слава Богу, дорогая церковь. Меня зовут Саша. Я э, был наркозависим. Э, умирал. Э, меня Господь спас. Сколько, вчера. Александр, ты был в зависимости? Я или? был 17 лет в зависимости. Возьми Употреблял микрофон, возьми. И Послушай меня, Саша. Сколько лет был в зависимости? 17 лет. Тебя родные Спасали, лечили, что-то делали. Я неоднократно раз я пытался избавиться от этого всего, но у меня не выходило этого. Может, тюрьма тебя изменила? И Наоборот, согубила все тюрьму. Ну вот расскажи, что произошло и кто тебе помог. Я умирал, лежа на кровати, уже не мог двигаться, был наркозависим. А мы можем фотографию его показать, операторы? Можем фотографию показать? Его в каком он состоянии был. То есть 17 лет он употреблял наркотики, и вот он в таком состоянии был в больнице. Вы видите все, сколько ты весил в тот момент. Так, на вскидку. Килограмм 40, может, весил. Килограмм 40. Мы, когда приехали в больницу, врачи сказали, что ему от силы жить два дня. Анализы посмотрели и сказали, что все, как бы он умирает. И мы ездили, по-моему, Сергей был, Сыдик был, Леша ты, да, по-моему, и я. И мы помолились за него, он покаялся. И тогда в палате мы сказали, если ты поверишь в Иисуса, если ты отдашь Иисусу свою жизнь, Иисус тебе поможет, он тебя поднимет из одра болезни, Бог тебя поднимет, и Бог тебя исцелит. У него были очень плохие анализы. Он в плохом состоянии был, он даже не ходил, он не поднимался. Это просто вот лежало, получается, тело, и на теле была одна кожа, и все. Как бы. И вот мы заходим, проведать его, и нам врачи говорят: ребята, его нужно уже хоронить. Все, как бы, шансов у него нет. Я говорю, сколько ему жить? Она говорит, два дня. И мы заходим в палату, и начинаем с ним разговаривать, начинаем ему свидетельствовать и говорить об Иисусе. И я говорю, если Бог меня поднял, не ходячего с инвалидной коляски, Бог подымет для тебя, поверь в Иисуса, Бог тебе поможет. И вот он в таком состоянии находился, и что Бог сделал тогда, Саша? Господь меня исцелил, и я благодарен Богу. Видите, какой он сейчас красивый, благодарю. видите, Бог Братья. исцелил. Братья молились за меня, пастор приходил, я очень благодарю Бога за это исцеление. Я угу. дал слово Ему, что буду до конца дней своих славить Его. Но это же не все. Вы знаете, когда 17 лет человек употреблял наркотики, вы думаете, он правильной жизнью жил? Как вы думаете? Он жил плохой, неправильной жизнью, он много зла делал, может даже вам сделал, если вы Смельницкого, но вы его простите. Он не знал, он бы уже так не поступил, потому что он тогда был неверующим человеком. И вот 17 лет человек живет, и, конечно же, он живет плохо, безбожно, делает преступления. И вот он потом, когда уже спасает его Господь, вот здесь, он принимает решение идти в церковь, пойти на центр реабилитации. У нас есть центр реабилитации для наркозависимых людей. У нас есть дом матери ребенка. И он принимает решение пойти на репцентр, чтобы вот в том, что Бог его исцелил, он еще и принял свободу от наркотиков, от алкоголя, от сигарет, от этой такой проклятой безбожной жизни. И его там Бог спасает а потом приходит ему с милиции бумажка, что мы вас ждем, молодой человек, на суд, вы преступник, будем вас в тюрьму садить. А человек уже образ жизни поменял, уже стал другим, живет как христианин, а вы понимаете, а последствия грехов есть они? Есть, да? И вот они его настигают. И вот ему приходит бумажечка, что мы будем тебя судить. Будут меня судить, да, в что у меня в свете два года позбавления воли. То есть в любом случае я буду сидеть, поскольку неоднократно раз уже притягивался. То есть прокурор смерти. тебе говорит, ты по-любому будешь да, сидеть в тюрьме. это безвыходно. Но это говорю. говорит прокурор. Бог нас всегда по-другому говорит. Там, где говорят люди или врачи, Бог всегда ставит запятую и говорит, есть моя благодать. Скажи, благодать. Благодать. И на тебя есть у Бога благодать. Аминь и на твою семью, и на Него есть благодать. Если человек искренне покаялся, если человек принял Иисуса в свое сердце, если человек говорит, Господи, я хочу не в тюрьме сидеть, я хочу Бога прославлять, я хочу людей спасать, хочу людям помогать, дай мне возможность это делать. И вот мы встречались, молились, и он пошел на суд. А я переживаю за него, что его посадят. Я говорю, ты почему не сказал мне? Мы бы хоть сделали что-то там по-быстрому, какие-то характеристики тебе. Может, я тебя на поруки взял бы, говорю. И вот он пошел туда, чтобы его уже в тюрьму посадить. Мне сделали характеристику, мне паста сделал характеристику. Я пришел на суд, мне говорили, что... Мне сказали конкретно, что два года тебе позвал на неволе. Uh -huh. Ну, адвокат поднялся, говорит, что вот есть характеристика. Они прочитали, она никогда не действовала в моей жизни, эта характеристика. То есть тебя все время в тюрьму садили? Да, постоянно. То есть оно не... Кто бы за тебя не просил? Мама, да, учителя да, да. со школы, не работала. Знаете да. почему? Нету благодати. Вот понимаете, насколько важно, когда ты в церкви, когда тебя благословили, когда церковь за тебя молится, ходатайствует. Задай себе вопрос, или за тебя кто-то молится сегодня, потому что это играет огромную роль в твоей жизни, Аминь. когда за тебя в церкви молятся, и у тебя куча проблем, как у него, у Саши. И что произошло? А адвокат зачитал характеристику, судья на меня посмотрел, говорит, что ну, похвалил меня. И... Он говорит, что ты молодец, да, да. потому что в Боге все меняется. Аминь. А, да. Видите, он сейчас муху не обидит. А раньше он был страшный человек, а сейчас муха так летает возле него, говорит, Саша меня не обидит, потому что вот Саша верующий человек. Слава Богу, я благодарен Богу. И судья говорит, мы тебе дадим два года условного, на один год позвал неволе. То есть в случае чего еще один год буду сидеть, если не буду исполнять пункты, которые мне были приготовлены. Вот сестра Люся на тебя смотрит, я знаю, что она тебе хочет сказать. Держись Иисуса, люби Иисуса, и в тюрьму тебя не посадят. Разве что только за веру, уже за веру. Ты за веру не сидел еще? Нет, за за веру Евангелие, нет. за Христа. Нет, нет. Вот потом к Люсе подойдешь, она тебе все уже подготовит тебя. Давайте поблагодарим Иисуса за то, что дает свою благодать. Брат Юрий, давай расскажи, что произошло. Слава Богу, дорога церква. Я радий всіх вітати любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І я хочу засвідчити про Його силу, про силу нашого Отця Небесного. Значить, ну, з чого почати? У нас є знайома моя сусідка. В неї є залежність, ну, була алкозалежна. Вона Дуже полюбляє це діло. В принципі, як я кудись. Вона прийшла, покаялась, прийшла в церкву, покаялась, прийшла до мене на домашню церкву. Я провожу домашню групу в себе вдома. Два рази вона з своїм чоловіком прийшла до мене на домашню групу. І після цього пропала. Я її навіть. До себе на роботу взяв вона там мила підлогу, але вона попрацювала два дня і знову пішла в запой, і її з роботи вигнали. Значить, недавно з нею сталася така проблема. В неї обірвався тромб. Хто знає, що це таке, це ну, фактично людина не виживає. Якщо... Практично зразу вмирає. Да, да. Так. Це... Тромб, тромб обірвався, і він в легенях в неї десь зупинився в легенях. В общем, її забрала швидка допомога в реанімацію в нашу обласну лікарню. Позвонила її дочка до нас з дружиною моєю і попросила, щоб ми її навідали, тому що вона зламала ногу і теж лежить в лікарні на витірці. Ми з дружиною прийшли в реанімацію, нас запустили, все. От я розмовляю з її лікарем, лікаря, яка її веде, ну яка за нею там, не знаю там, в общем, лічи її врач. Я розмовляю і питаю, який стан, які прогнози. Вона каже: Ну, прогнози дуже важкі, стан. Взагалі важкий, вона лежить без, ну, без свідомості, вона в комі. В неї апарат, вона на штучному диханні. Лікар каже, uh, що їй треба чудо їй да. треба, бо вона навряд чи виживе. Іде головний е врач відділення е ре реанімаційного, от, і підходить до нас і запитує в доктора. Е Хто це мол, прийшов в рідні? Вона каже: ні, це сусіди. От, він ну, каже, що сусідів каже, не пускати. Я йому починаю об'ясняти, що я волонтер, я з церкви, ранкова зірка. От, я прийшов навістити, вона моя сусідка, і в неї більше нікого немає. І ще й трапилось з дочкою ну, нещастя. От. Ну, він каже: ну, мені важно знати історію хвороби. Я кажу, я вам не можу сказати, але я ну, скажу одне, що вона е, ну, полюбляла випити. Він каже, ну все зрозуміло. В общем, їй, е, практично їй сталося небагато жити. Все, вона, ну, ми не знаємо, чи вона вийде з цього в общем, стану. Ми помолились, моя дружина в церковну групу. У нас в Вайбер є церковна група, церква, наша сім'я. от, Вона. Написала, щоб да, молились. Написала, щоб церква молилась. От. І я вам скажу, що апостол Яков пише, що багато може посилена молитва молитву праведного. Амінь, амінь. От. Церква молилась, церква молилась, і коли на другий день моя дружина прийшла, бо я працював, я не зміг, От. моя дружина прийшла її навістити на другий день. Вона Ну, Ще не розмовляла, бо в неї трубка була в роті, в общем, апарат, але вона її вже взяла за руку мою дружину, от, головою кивала, плечами, в общем, ну, показувала тось щось показувало. На третій день, коли моя дружина прийшла її навістити, вона мені позвонила і каже: ти знаєш, валя вже сидить на ліжку. Ну, от. А... Коли це вчора позавчора, коли вона в неї була, то врач сказав, що її вже будуть виписувати з лікарні. Да, Слава Ісусу. Тому я кажу, що Бог те, що людині не під силу, от, під силу нашому Богу. Да, амінь. Ситуація дійсно була дуже критична, дуже важка. От, і завдяки нашому зверненню до нашого батька, знаючи, хто він. От, Ця ситуация изменилась в кращу сторону. Слава так что, Иисусу! давайте Для Бога, Бога нет ничего невозможного. Аминь! Бог сильный! У Бога есть чудо для тебя!